В отделение травматологии Раменской больницы обратилась пациентка, укушенная за кисть обезьяной в Таиланде. Это уже 5-й случай за последние полгода. В связи с этим мы просим жителей Раменского и других пациентов обращаться осторожно с дикими животными, несмотря на то, что они кажутся милыми и безобидными. Если вас укусили, необходимо сразу же обращаться за медицинской помощью в травмпункт, чтобы обработали рану, сделали вакцину. И в дальнейшем выполнять все назначения лечащего врача, то есть проходите антирабическую вакцинацию по месту жительства. Ha ha ha!